Как избавиться от храпа за 2 минуты? Об этом вам не расскажут врачи. Почему? Не знаю, но об этом сейчас расскажу вам я. Смотрите, дорогие мои, храп возникает из-за того, что напряжена диафрагма, которая тянет все структуры, все ткани дыхательных путей к себе сюда вниз. Значит, что надо делать, чтобы избавиться от храпа? Уже сразу после этих упражнений вы уже перестанете храпеть. Кто-то из вас сразу, а кто-то из вас значительно меньше. Значит, смотрите, что надо сделать. Для начала открываем рот и разминаем жевательные мышцы. Делается вот так. Открыли и вот так вот трем в длину и поперек. Так делаем хотя бы минутку. У вас будет очень сильно болеть. Так и должно быть. Почему болит? Потому что когда человек находится в стрессе, он хочет или нет, он сжимает зубы. А у нас жевательные мышцы самые сильные в организме, кроме языка. И они сжимаются с очень-очень большой силой. Потом, кстати, стираются зубы жевательные тут, и меняется прикус. И возникает, кстати, еще кариес на жевательных зубах. Из-за того, что сильное тут напряжение, мышцы потом не расслабляются, не возвращаются в свое обычное состояние и сжимают сильно челюсти, кровообращение ухудшается, и таким образом портятся зубы. То есть давайте еще раз. Сначала что делаем? Минутку, открываем рот полностью и легонько тут себе или костяшками, или пальцами, как вам удобнее, разминаем вот тут вот мышцы жевательные. Вы почувствуете, где у вас мышцы. Так вот. Вот так вот. Поразминали. Будет болеть, так и должно быть. Смотрите, нажимайте так, чтобы болело, но не очень сильно, так, чтобы было терпимо. После этого вам уже станет намного легче в теле. Попробуйте, напишите потом в комментариях. После этого что надо сделать? Значит, ставите себе пальцы. Вот смотрите, нащупайте свои ребра внизу, вот тут вот. Нащупайте их. Берете свои пальцы, ставите как будто под ребра. Вот так вот. Сначала нажимайте не сильно, легонько нажимайте и делаете вдох и выдох. Вам тут тоже будет болеть. Это будет болеть вот наша диафрагма, которая из-за стрессов очень сильно сжалась. Мы ее с вами будем разжимать для того, чтобы вы перестали храпеть. Давайте еще раз. Ставите пальцы себе. Вот как будто хотите их вложить себе параллельно ребрам, но внутри. То есть вы сначала не сможете их просунуть далеко, да, но сначала хоть чуть-чуть, сколько можно. Вот так вот ставите их сюда и вдыхаете. Смотрите, вдыхаете тоже сколько можете. Поначалу это будет очень сильно больно, но с каждым разом будет меньше и меньше болеть. И самое главное, что к чему надо стремиться, это к тому, чтобы так проработать эту зону и эту зону, чтобы вообще перестала болеть. Вот вообще. Смотрите, и вот ставим так пальцы свои, да, и дышим в стороны. И выдыхаем. Можно выдыхать, кстати, ртом, как вам удобнее. Потом, значит, сделали там 2-3 глубоких таких вдоха-выдоха на этом уровне. Потом идете чуть-чуть вниз. Вот тоже так же. Как будто, знаете, как будто ложите свои ребра на пальцы. Вот. И опять вдох, расширяя грудную клетку. И выдох. И идем также сюда. Расширяем и выдох.
Так делаете тоже в каждом месте хотя бы для начала по 2-3 раза. Еще важный момент. Вот это упражнение, вот эти надо делать на голодный желудок. То есть утром, когда проснулись, либо перед обедом, либо перед ужином, либо после ужина, то есть в любое время суток, но так, чтобы хотя бы 2-3 часа прошло после приема пищи, для того, чтобы тут у вас было больше места, да, которое, да, чтобы не занимала пища место вот это. И, дорогие мои, вы даже после первого раза увидите, как у вас поменяется состояние внутри тела, как у вас поменяется настроение. Потому что вот эти все зажимы, они очень сильно блокируют энергию в теле, да, они очень сильно блокируют хорошее настроение. Когда вы это все снимаете своими руками за несколько минут в день, абсолютно бесплатно, вы получаете результат, что вы не храпите, и кроме этого результата вы становитесь еще и счастливыми. Пробуйте, кто будет делать, делитесь своими результатами в комментариях. Я просто уверена, потому что я знаю, я уже проверила это на своих клиентах, на своих родных, кому это надо было, на себе. Я проверила, как работает снятие напряжения с фасций, с жевательных мышц и особенно с диафрагмы. Так что делитесь потом в комментариях, какие у вас результаты, для того, чтобы тот, кто не попробовал еще, но захочет почитать результаты, прочитал и тоже вместе с нами все сделал. Кстати, еще скажу, что у меня вот тут уже вообще ничего не болит. Вообще. Но сначала, когда я начала делать, это был просто кошмар. У меня очень сильно болело всюду, по всему периметру, да, под всеми ребрами. И особенно очень сильно болело на вдохе в некоторых местах, а в некоторых местах на выдохе. Вот это все надо так прорабатывать, чтобы перестало болеть. То есть в тех местах, где вы чувствуете, что больше болит на выдохе или на вдохе, там можете сделать, например, не 2-3 минутки, а чуть-чуть больше. Старайтесь еще очень такой глубокий вдох не делать, то есть не менять свое дыхание. Просто дышите в обычном режиме, но чуть-чуть сюда расширяя ребра и с пальцами вот тут вот. Да, кстати, поначалу возможно такое, что у вас тут настолько все будет спазмировано, что пальцы не войдут под ребра. Ничего страшного, такое тоже бывает. Просто ставьте их внизу ребер, так настолько, насколько вы их можете вглубь поставить, да? Вот, поэтому не переживайте, поделайте несколько раз, ваша диафрагма чуть-чуть уже расслабится, и вы сможете уже немножечко глубже себе войти. Так что, дорогие мои, в следующем видео поделюсь еще про апноэ и как от него избавиться. И буду очень рада вашим комментариям. До связи!